Всем привет, друзья! С вами снова я, Коваль Прайм, и сегодня у нас новый формат видео, а именно я сую в это видео разоблачение от малолеток и не только. Ну что ж, не будем терять времени, и мы начинаем. Сейчас так, 415, все. Ребята, я не очень люблю кого-то в открытую критиковать и делать такие видео, но мне нужно вам кое-что рассказать. Так не критикуй, в чем проблема-то? Столкнуться почти каждый, и, возможно, я сейчас кому-то помогу. В общем, в соцсетях сейчас есть каналы, которые делают разоблачения на каких-то блогеров и тем самым набирают себе огромный актив. Покопав... Да что это за мода такая, ё-моё, брать двойной голос, я не понимаю. Ну а если разбирать, то ничего в этом такого плохого и нету. Люди просто зарабатывают себе актив и, возможно, даже монетку. В этом я увидела человека, которому на вид лет 15, и он делает разоблачения на маленьких 10-летних девочек. Например, Что-то я, походу, думаю, что она описывает рыбу. Не буду говорить какую, но вы уже знаете. Ребенок выкладывает разговорное видео в лайк, этот человек берет и выкладывает это видео к себе на канал и вставляет туда свои комментарии, мол, это кринж, так вообще не надо делать, и что вы вообще за фигню снимаете. В общем, я думаю, то, что хейт наоборот помогает маленьким детям продвинуться ввысь. Потому что хейт это не только пожелание там смерти какой-нибудь, я не знаю, а еще и критика, конструктивная причем. Человек может посоветовать то, что надо делать в следующих видео, как это правильно делать и как это вообще делать. В общем, так что делайте выводы сами, ребята. Ну, вы все поняли, о чем я. И сейчас самое главное. Эти недоблогеры в основном берут видео детей, которые очень сильно завирусились. Ну или не сильно, а где-то на несколько тысяч лайков. Да что ты говоришь? Недоблогеры это которые, ну, типа, вот этот вот? Или вот этот вот? Я не понимаю, они что, недоблогеры, что ли? Это нормальные вообще блогеры? Я бы даже сказал, ютуберы полноценные. Такие люди делают актив за счет ваших видео, и, конечно же, это неприятно. И лучшее, что вы можете сделать, это игнорировать полностью, ничего не писать и не делать тем более никаких разоблачений. Потому что если вы сделаете разоблачение, то вы сделаете актив этому человеку еще больше. И вообще этим людям очень нравится ваша реакция. Каждый человек хотя бы мельком, но заинтересуется, что на него реакцию какую там сделали. И это вполне норма, я не понимаю, вот что ты гонишь? Ну ладно, мы переходим к второму недоразборщику, потому что, ну, первое видео это не недоразбор, это просто рассказ такой из ТикТока. Поэтому встречайте. Меня зовут Бумдум, и сегодня я поговорю о таком челике, который называется Дэн 100К. Всем привет, с вами я, Бумдум, и сегодня мы обозреваем такого челика, как его там зовут? Дэн, вспомнил, вот Дэн, сколько там, 100К. Он ставил себя лучше, выше, чем Дэн 19К. Чел, а ты можешь какие-нибудь доказательства показать в своем видео, то, что он там себя выше его ставил? Не думал ставить их? Говорил, что он, скилловее его и всякое другое. И всякое другое. Ну, ты, наверное, не знаешь, что там всякое другое. Я, если честно, тоже не знаю и не хочу знать, поэтому дальше. То есть он не совсем нормальный. Пацан, ты уже определись, он какой, не слишком наглый или не слишком нормальный? То есть больной. Вот теперь у нас есть все три описания того пацана, которого ты разбираешь. Ну, Дэн 100К. Не совсем наглый, не совсем нормальный и, в общем, больной. Понятно все теперь. Первое видео, которое мы обозреваем, называется «Разоблачение на К389К». Простите, если ошибся. И всем привет, ребята! Сегодня это будет разоблачение такого чикентубера. Очень Уже видно, что он тупой. Человек, ну может ты хотя бы громкость на его видео прибавишь? Такая функция есть, если что, а то... Ну как-то совсем капельку его не слышно, прям вот совсем капелюшечку. Что, если его оскорбляют в комментариях, то он сразу бежит делать разоблачение. Это неправда, он делает разборы, а не разоблачения. Вот тут я не могу быть точно уверена насчет его высказывания, ибо К389К я не смотрел, но засчитаем, что оправдано. Он снимает плохо, даже не старается за монтажом.
Вообще он делает монтаж, а у тебя его даже нет. В-третьих, он оскорбляет начинающих чикен-туберов. Господи, что за херня? Это неправда. Где ты это увидел? Он не оскорбляет начинающих. Вот тут я тоже не знаю правды, потому что я того чикентубера не смотрел, и поэтому, ну, даже не знаю, нейтрально. И вообще он берет только те, которые уже более-менее развились. Видите, за ник. К385К. 385 чего? Хромосом? А это значит, что у тебя 100 хромосом, да? И вообще, ты говорил, что у тебя был аккаунт 100К. Мне кажется, что ты, не нагло так-то врешь. Вот тут я с тобой согласен, потому что я ни разу не видел ни одного чикентубера, чтобы у него на канале было 100 тысяч подписчиков. Потому что у такого чела не может быть 100К. А теперь посмотрим его шедевра кликбейт. Так тебе в ухо залезет тарантул, а в рот залезет 2 мухи и 1 паук. Такого вида. Он фантазер и байтер. Фантазер он в других видео, а так пока. Вам, друзья дорогие, тоже не хворать. Ну что ж могу сказать. Вот этот пацан вначале, не очень так стартовал, а под конец он что-то прям ультанул. Я даже с ним согласен. Ну, в общем, я с вами не прощаюсь. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и до скорых встреч. А уже неделю на работу, а уже неделю на работу, а уже неделю на работу, а уже неделю не брю свои яйца, они стали как глаза, утекаются, уменьшились, они в разы. Вчера мне мама дала пизды, мама.